С наступлением тепла мы все слышим этот зов. Лес, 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 лес. И несмотря на дела, заботы, находим время, собираем вещи и отправляемся туда, где заботой становится дождь да сырые дрова, а мирские проблемы сгорают в пламенях костра и уходят с дымом. Уже в дороге мы понимаем, какое приключение нас ждет, а на обратном пути делимся впечатлениями или начинаем кимарить под стук электрички. Чух-чух, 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 чух-чух. Лес, Костер. палатка, Как много смысла в этих словах для туриста. пионера. И мы уже здесь. И ждем тебя. С 1 по 3 Июня. Республика Беспокойных Сердец устраивает костер Вся информация у инструкторов твоего города.